Всем большой привет! Снова решила выбраться на природу и взяла с собой васильполье. Хрустит прям до последней крошки. Хрустящий такой. Вкус меловой. Послевкусие нежное. Мне напоминает, как сливки. Ну, либо как топленое молоко. Так, хочется попробовать в мокром виде. В мокром виде присутствует аромат свежести, сырости, как после дождя. Звонко хрустит. Ну вот, я нахрустелась. У нас стоит такая прекрасная погода. Все цветет. Жужжат пчелы. Всем позитивного дня и яркого настроения.